Друзья, всем привет! Как всегда, я рад приветствовать вас на своем канале. И сегодня я хочу поделиться с вами своим мнением, своим опытом и эксплуатацией, что касается такого замечательного автомобиля под названием Chevrolet Aveo T300 в кузове. Конкретнее это у меня модель 2012 года выпуска, одна из первых. Вот, предыстория немножко. Человек, для которого я заказывал подушку двигателя, такую как стоит у меня на моем автомобиле, обратился ко мне с помощью, либо же с вопросом, то что стучит что-то в задней подвеске. Вот, и я вспомнил, что это такое, потому что 5 лет назад я с этой проблемой также сталкивался во время покупки, то есть после покупки данного транспортного средства. Также с этой проблемой сталкивался и некоторое время заморачивался, пока нашел, в чем причина. Вот. И я думаю, целесообразно это выложить на канал, для того, чтобы имеющиеся автовладельцы, у кого данное транспортное средство в наличии, будущие владельцы данной марки автомобиля, это будет в копилочку в пользу вашего опыта жизненного. Так что можете записать себе на карандаш вот все знаки, вот все вот эти коды здесь я укажу, что касается вот данной детальки, которую я сейчас вам покажу и за которую расскажу. Собственно, стук задней подвески. Характеризуется он непосредственно в холодную погоду, то есть при минусовых температурах, при температурах ближе нуля, ну вот в этих пределах. Чем ниже температура, тем стук слышно отчетливее и громко. Напомню еще раз, со стороны задней подвески, как с левой, так и с правой стороны. Изначально я думал, это стучат, возможно, там сайлентблоки, так как машину покупал и не знал, что да как в ней. Но не буду тянуть ваше время. В итоге, что оказалось? Заменил опоры амортизатора, вот такие, вы видите на экране. Вот. Лимфьордер, код левой опоры это 33 83 801, это будет левая, и девятка 01, это будет правая опора. Кажется, это с Opel Corsa, в общем, с какого-то Opel. Поставил данные опоры, все, стук пропал. Это вкратце. Давайте теперь откроем. Здесь лежат заводские, вот такие вот. А причина, вот, смотрите, вот заводские опоры, это, наверное, левая. Они в отличном состоянии. Здесь ни люфта нет никакого, ни прелости. Вот здесь, получается, внутри находится сам вот этот вот демпфер, что ли, или как его назвать. В общем, там внутри находится резинка, сама опора. И я думаю, что стук именно из-за нее. То есть, то ли же это конструктивная особенность автомобиля, не знаю, то ли же это недоработка GM. Возможно, она тоненькая, и из-за этого получается работа амортизаторов, когда машина постоит при холодной температуре, передается на кузов, и в салоне слышен характерный стук. То есть, пока амортизаторы не прогреются, какое-то количество расстояния проехать нужно на них, вот по брусчатке, они стучат. Стоит только им разработаться, возможно, там 20 минут, 15 минут вы покатаетесь на машине, стук постепенно исчезает, вплоть до нуля. То есть вы его практически не слышите. Вот. Я думаю, что это из-за этого, потому что вот эти опоры, которые я поставил, лимфьордеровские, там сама вот эта резиновая часть, она гораздо выше.
выше, возможно, эластичнее. И когда вы поставите, то сама работа вот этого амортизатора, она уже не так, вибрация, она не передается на кузов. И получается, стука нет. Но опять же, повторюсь, это мое субъективное мнение, потому что, читая форумы, я уже точно не помню, это было 5 лет назад, когда я ставил данные опоры. Читая форумы, люди ставили амортизаторы Каяба заводские и еще какие-то другие на вот эти опоры. Кому-то помогало, кому-то нет, но я решил пойти по пути наименьшего сопротивления, потому что данная деталька дешевле стоит, чем амортизаторы. Да и какой смысл менять амортизаторы, которые не текут, которые справляются, работают? Какой в этом смысл? Вот решил попробовать поменять опоры. Да, поменял, все прошло, то есть рабочий опыт, все получилось, все теперь работает замечательно. Проехал я на этих опорах, на лимфёрдеровских, уже 50 тысяч километров. Все по-прежнему хорошо. Единственный нюанс и отличия, которые отличаются они от оригинальных, это посадочное место больше в диаметре. То есть штатные отбойники, которые идут на амортизаторе, они уже не подходят, они будут болтаться. Если здесь туго заходят, то на лимфёрдеровских два варианта: либо купить новые отбойники, которые идут с того автомобиля, либо же, как сделал я, это подмотал на сам отбойник изоленту, по-моему, либо тряпичную изоленту, в общем, какую-то подматывал. Там немножко нужно будет, совсем чуть-чуть, и они, отбойнички, хорошо садятся вот в это посадочное место. Это один момент. И второй момент, опять же, на мое транспортное средство по отверстиям опоры подходят все четко, но точно врать вам не буду. Либо же вот эта часть, так они вот так вот ставятся, да, вот эта часть на лимфёрдере, она упиралась там в кузов, там конструктивное такое отверстие есть, и здесь немножко нужно спилить болгаркой. Также совсем чуть-чуть подпиливаете, примеряете, и все в посадочном месте встает замечательно. Опять же, повторюсь, это на моем транспортном средстве. Люди писали, что лимфёрдеровские вот эти опоры у них просто встают без проблем, ничего подпиливать не нужно. Это у каждого получается индивидуальный свой случай. Так что опытом поделился. Я думаю, информация эта имеет место быть на канале. Видео добавлю. Можете найти на моем канале Юали в описании, в плейлисте Aveo T300. Там будет данное видео. Так что на этом все. Еще раз смотрите коды данных опор, заказывайте. Цена вопроса двух опор, по-моему, в районе $40. Примерно так. Это раньше было. Сейчас не знаю. Можете посмотреть в интернете. Но метод рабочий. Поставите данные опоры, и в машине будет тишина. Все. На этом все. Кому понравилось данное видео, поддержите пальцем вверх. Кому не понравилось, пальцем вниз. Пишите комментарии, читайте комментарии. На них я всегда постараюсь быстро, оперативно отвечать. Все. Хорошего просмотра. Приятного настроения. Пока-пока.